Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Петр Порошенко вместе с супругой почтили память жертв Голодомора. Возложили цветы к памятному знаку возле Михайловского Златоверхого собора в Киеве. После этого глава государства пообщался с людьми, которые в этот момент были на Михайловской площади. Сегодня в Украине поминают погибших вследствие Голодомора. Четыре года назад апелляционный суд Киева определил, их было 10 миллионов 63 тысячи человек. То есть четверть населения нынешней страны. Люди умирали от голода, хотя в государстве в государственных резервах хранили значительные запасы зерна, и советская власть экспортировала его за границу. В то же время голодающих не выпускали из вымирающих сел и отказывались принимать помощь для них из-за рубежа. В эти минуты возле Национального музея мемориала памяти жертв голодоморов памятные мероприятия, на которых присутствуют президент Петр Порошенко, премьер-министр Арсений Ценюк, Маркива Виталий Кличко, представители общественных организаций, руководители дипломатических миссий и религиозных организация, а также свидетели тех страшных событий. Ну а в 16.00 вся Украина почтит память жертв голодомором Минутое молчание. Искусственный голодомор – одно из самых серьезных преступлений прошлого века. Об этом сказал представитель Белого дома Джош Эрнест, выражая соболезнования украинцам по поводу годовщины трагедии. В Соединенных Штатах отдают должное выносливости, мужеству и силе духа народа Украины. Это качество, на которое украинцы опираются и сегодня перед лицом большой беды, стремясь построить процветающее, безопасное и демократическое государство, подчеркнул представитель Белого дома. СБУ предложит новому парламенту вести уголовную ответственность за отрицание Голодомора. Об этом накануне заявил глава службы безопасности Валентин Наливайченко. Подобная практика в мире уже есть. В Израиле наказывают за отрицание Холокоста. Не менее важным является вопрос запрета на законодательном уровне политсилы, организовавшей геноцид против народа Украины. Это необходимо для того, чтобы в будущем такие преступления не повторялись. На Донбассе, как и в 30-х годах, люди страдают от голода появляются концлагеря. Ответ на вопрос, кто нас уничтожал, важен для Украины и мирового сообщества. Это вопрос национальной безопасности страны, уверен Валентин Наливайченко. Россия вновь обстреляла украинские населенные пункты. Как сообщили в СНБО, артиллерия Федерации открыла огонь по населенным пунктам Югановка и Герасимовка Станично-Луганского района. Напомним, 21 ноября в СНБО сообщили о возобновлении обстрелов со стороны России впервые с 5 сентября, когда были достигнуты минские договоренности. Но за минувшие сутки боевики 18 раз открывали огонь по населенным пунктам с целью дискредитировать украинских военных. На Луганщине минометные расчеты сепаратистов работают с территории населенных пунктов Смелая, Раевка, Славяно-Сербск и окрестности Луганска. На Дебальцевском направлении террористы ведут огонь с промышленных объектов и жилых районов Янаки, Вагорловки и Чернухина. Возле Донецкого аэропорта наблюдается повышенная активность банформирований. Вблизи села Пески боевики попытались атаковать опорный пункт села ТО. Украинские бойцы атаку успешно отбили. Информация о количестве потерь террористов уточняется. Боевики продолжают минировать территории, в том числе прилегающих к городам и селам. Разведка сила То прилагает усилия для предупреждения взрывов. Террористические группировки, игнорировать... Террористические группировки продолжают игнорировать принципы гуманитарного права и международных конвенций в сфере использования определенных типов боеприпасов, вооружения и военной техники. В частности, неоднократно фиксировались попытки установления ими противопехотных мин на территориях, прилегающих к населенным пунктам. За минувшие сутки разведка сил АТО предупреждено срабатывание ряда взрывных устройств. В километре от города Счастье зафиксирован взрыв противопехотной мины. Двое бойцов сил АТО погибли один военнослужащий получил многочисленное ранение. Сейчас врачи борются за его жизнь. Всего за сутки потери наших войск составляют 14 военнослужащих, четверо погибших и еще 10 получили ранение. В Дебальцево Донецкой области за обстрелов боевиков ранены пять мирных жителей, разрушены 20 жилых домов. Об этом сообщают в пресс-службе областного управления МВД. Несколько снарядов не разорвались. Сейчас милиция охраняет их. Далее специалисты вывезут снаряды в безопасное место и уничтожат. В городе Золото на Луганщине за минометного обстрела погиб 60-летний житель. Как сообщили в Луганской облгосадминистрации, за минувшие сутки боевики обстреляли населенные пункты области 48 раз. Под огонь попали Чернухина, Трехизбенко, Крымская, Попасна, Ольхова, Макарова и Петровка. К счастью, снаряд повредил распределительную установку. Город остался без воды. В Луганска разрушен жилой дом, повреждены участок газопровода и линия электропередачи, за чего... Остановили работу две котельные. Устранить повреждения пока невозможно из-за боевых действий. За сутки в Украину через пропускной пункт изварина из России зашло до 20 единиц военной техники. По данным штаба АТО, колонна двигалась в направлении Луганска. На границе с Украиной продолжается ротация регулярных подразделений Вооруженных сил Федерации. Мотострелков заменяют танкисты. В районе населенного пункта Трюхизбенка все чаще летают российские беспилотники. Боевых зіткнень на кордоне за межами зоны антитрансмической операції не відбувалося. Боевых столкновений на границе за пределами зоны АТО не происходило. Незаконные вооруженные формирования и вооруженные силы России возобновили осуществление системной воздушной разведки с использованием беспилотников, а также самолетов. Так, у населенного пункта Красная Талаговка Луганской области зафиксирован полет по территории Российской Федерации вдоль границы самолета дальнего радиолокационного обнаружения, а вблизи населенного пункта Сартана зафиксировано полет беспилотника в направлении Мариуполь-Павловка. На пункту Сартана зафиксирован плит беспилотника на напрямку Мариуполь-Павловка. Штаб АТО отрицает уничтожение террористов у Тареза. Боевики по собственным каналам распространяют информацию о том, что якобы этой ночью украинские силовики уничтожили большую группировку противника у Тареза. Украинские военные заявляют, что это не соответствует действительности. Вероятнее всего, боевики пытаются переложить ответственность за внутренний конфликт между бандформированиями на регулярное подразделение украинских войск. В штабе операции подчеркивают, что Украина не собирается расторгать договоренность о прекращении огня, несмотря на нарушения со стороны боевиков, а силы АТО и артиллерия применяются исключительно в оборонительных целях в подконтрольных боевикам городах Донецкой области собирают митинг против представителей самопровозглашенной ДНР. Соответствующие агитационные сообщения появились Харцизки, Горловки, Донецки, Макеевки из Угрессии, передают новости Донбасса. Ранее в группе информационного сопротивления сообщали, что в оккупированных городах Донбасса назревают голодные бунты. Но ну, а в Запорожье возводят транзитный городок временных переселенцев на 500 человек. Всего планируют установить 218 домов. Накануне из Германии прибыли 55 грузовиков с жилыми модулями. Три дома, каждый из которых состоит из 10 модулей, уже готовы. Сейчас монтируется еще один дом из 26 модулей. Благодаря благоприятным погодным условиям монтажные работы не прекращаются. На территории городка построят два типа домов для кратковременного проживания и для среднесрочного. Кроме того, в городке планируют построить и две детские площадки. Правительство США выделило Украине дополнительно 320 миллионов долларов в качестве помощи. 118 миллионов из них пойдут на оснащение и обучение вооруженных сил Украины, чтобы улучшить контроль и охрану госграницы. На эти деньги закупят средства защиты и связи, приборы ночного видения, тепловизоры, транспортные средства и тяжелую инженерную технику, а также патрульные катера. Тем временем Минобороны США передала в Украину три легковесные противоминометные радиолокационные системы. Об этом сообщил спикер Пентагона Стив Уоррен. Всего американцы в ближайшие недели доставят 20 подобных радаров. Эти системы фиксируют минометный огонь и рассчитывают источник происхождения обстрела. Но в середине декабря американские военнослужащие начнут подготовку своих украинских коллег. Россия заняла первое место в мире по числу полицейских на душу населения. Такие данные приводит британская газета Independent. На 100 тысяч россиян приходится в среднем 565 сотрудников МВД. На втором месте Турция. Там на те же 100 тысяч граждан 475 стражей порядка. Тройку лидеров замыкает Италия. В рейтинг попали страны с населением более 5 миллионов человек. Правда, в нем не учитывалась статистика из Беларуси, Северной Кореи и Узбекистана. Ну а далее на БТБ украинские мировые индексы и цены на энергоносители. Хорошего вам дня и до встречи.